зрело скрипка с восхищением на свой прелестный идеал. Надменно и самолюбиво, высокомерие полна, смычку вдруг, молвила она, смычок, не правда ли? Я красива, сияет блеском по лету, строй идеальный, а фигура, кто б не мечтал на мне сыграть, в руках хотя бы подержать, а голос мой проникновенный в сопровождении оркестра звучит так нежно, вдохновенно, в талантливых руках маэстро все замирают от блаженства, когда мой слышит голосок, дрожащий, словно голосок. Да я просто совершенство. Это что скрипка? Ты красиво, ответил ей смычок ревниво. Тебя не тронули, да-да, но неужели мало, да? Тебе не гоже, как девице, весь день перед зеркалом крутиться. Не молода, ну скажешь тоже, с годами я еще дороже. А ты, смычок, одно название у многих вызывает смех. Всегда делил ты мой успех и дан мне просто в наказание. Посмотри ты на себя, худой и длинный, просто палка. Тебя всегда мне было жалко, вот так жила я, любя, терпела я твое уродство на протяжении многих лет, лишь только из-за благородства. Но все, терпения больше нет, давно хотела я признаться, но вот сегодня я решила сказать, что вам расстаться. Я другого полюбила. Но скрипка, это бессердечно. Ты права, шутишь. Нет, конечно, не будем ссориться с тобой. Я ухожу. Постой, мне трудно подобрать слова, а ссориться с тобой не смею. Но врать я тоже не умею, ты скрипка, мне все права. Но осуждать тебя не стану, ведь этим не излечишь ран. И если был с тобой строг, прости, пусть нас рассудит. Сейчас наступит расставание, и мой осиротей, о, сыграй скрипку на прощание тот вальс, который пели мы вдвоем в тот бальный теплый вечер. Он был нам мил, нашу встречу. Разве что в последний раз. Да я согласна, шут с тобой, сыграю я любимый вальс. Уже не наш, а только твой. Вдохнула скрипка воздух смело и в позе стала у стола. Но как тянулась, не пыхтела, и звука, мол, не смогла. Лишь теперь стало ясно, хороша, без смычка, несчастна.